Привет, меня зовут Арина. А меня Анжелика. Да, она тоже видеоблогер. Но это мы сейчас не об этом. И сегодня нам как прислали такой типа вызова. Нарисовать 4 рисунка за 30 секунд. Сейчас, секунд... сейчас секунд... она принесет тебе секундомер. Два листочка. Вот у меня два листочка. У нее два, два листочка. Вот. показываю, что чистые. Вот, пок... вот показываю, что столик чистый тоже. Нет никаких больше рисунков. Нет. вот у меня там телефончик. Вот. И тут как бы у нас карандашки. Так, карандашки я сразу, да, открою. За 30 секунд? Да, за 30 секунд. Алина, это из нее невозможно. Возможно. А невозможно. Мы, пос чтобы не подсматривать, вот, можно по мастеру. Тут. Да, я уже почти засекаю Время. секундомер. Время как бы она mm -hmm. засекает. Так, главное не испачкать планшет. Так, ну, мы уже так. так, стоп. Давай мы же не будем друг друга подсматривать. Вот, секундомер. Раз. Так, сейчас я сразу... Так, мы для начала рисуем пьяный кактус. Первое. Да. Пьяный кактус. Включаем секундомер. Раз. Два, три! Поехали! Не подсматриваем. Блин, я не успеваю. 13 секунд у нас пока еще есть. Так, мы Смешные рисунки должны быть. все, 29, все, 30 секунд. О, тут одну секунду, вот нечаянно. Вот 30 секунды, нечаянно. Так. <плёк> вот. А вот мой. Вот мой такой. <плёк> а вот мой. <плёк> вот мои такие. Так, переворачиваем. Дальше мы рисуем корову на льду. Кого я не умею корову рисовать? Да как сможешь, главное, чтобы смешно было. То на этот раз 40 секунд. 30. Ладно. Потому что вызов 30 секунд. Все, так. Раз, два, три. Поехали. Так, черт. Как первого рисуется? Я забыла. Я так нарисую, Глянь, Я не знаю, как первую рисовать. Я вот так нарисовала, блин. Глянь, я нарисовала. Я вообще не знаю, как ее рисовать. Так, ну тем более на льду. Давай вот так, типа она пьет. 28, 29, 30. Стоп! стой, ещ. Да, все, стоп! Я? Нет. Все. У меня вот это что-то. Вот. У меня вот такая карта. Вачка. А я вот такую нарисовала. подрисую еще. Да не, все, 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 все. Так, все, вот так. Это у нас корова на льду, а это пьяный кактус без ног. так дальше что мы будем рисовать? М -м, так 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 Ня -ня -ня. Так, кого же мы будем рисовать? Мы Позь, решили, мы посовещались и решили рисовать сундук на ногах. М -м, волшебный, ну как, а потом баба-яга. Так, у меня будет в сундук розовый. Так, раз, у нас два, три. Рисуй быстро, смешно. Так. Все, 29.30, все. Блин, что за чудик? Так, это... Это лисос, а? похоже. Это Кашечка. <сёк> а это вот у меня сундук. Так, дальше мы что будем рисовать? <сёк> так, заново. Так, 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 чем мы будем еще рисовать? Скотч. Так, давай мы знаешь, что нарисуем? Байки, уши зайца, тело коровы, ноги быка. Давай, Давай, такой. Давай. так угу. раз, два, три. три. Поехали так. Ой. Нет, Ой. любое себе. Посмотрим. Крылья Уже мы пошли. Ой, 36 минут. Блин, извините, пожалуйста. Давай минус что-нибудь. Давай минус такой. ноги. Он ототрется? Угу. Должен. Так, все, не надо, не надо. Мои ноги не нарисовали. Так, ну то есть минус ноги надо. Так, сейчас, давай свернем. Давайте заново. Не, не, все. Вот. Заново, заново. Нет, все. Вот такой у меня голова кошки, тело коровы, крылья этого попугая, хвост дракона. Ну, у тебя, а у меня? Вот голова коровы. Голова лошади. Голова лошадки. Тельце чье? Тельца коровы. Тельца коровы, хвост чей? Хо... Хвост это... Как вот Зебры. Зебры, а крылья? Крылья орла. Крылья орла. Вот такой вот. А, кстати, ноги были у меня, ноги рыбы. Ну, вот. Так, ну вот такой вот у нас, вот такие вот ржачные рисунки за 30 секунд. Я думаю, вам понравилось. Ставьте лайки, прям лайки. Вот так вот ставьте. Э, кто хочет, наверное, меня смотрят те, которые смотрели э, Лику. Ну, кстати, кстати, канал Лика Кабанова. И фотка прям тут моя висит. Так. Ну, в общем, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Люблю!